В первой нашей передаче вы познакомились с героями этой книги. Угольщиком Классом, его женой Соткин, их сыном Уллиншпигелем, повитухой Котлиной и ее дочерью Нелли. В тот день, когда родился Уллиншпигель, Котлина предсказала, что он будет вечно молод, никогда не умрет и пронесется через всю жизнь, нигде не оседая. Он станет странствовать по разным землям, восхвалять все правое и прекрасное, смеясь во всю глотку над глупостью. И вот пророчества Котлины начали сбываться. Посмеявшись над поповской глупостью и жадностью, Уллиншпигель вынужден был покинуть на 3 года родные края и проститься с нежной Нелли. Он должен был совершить паломничество в Рим и принести оттуда прощение папы. В это время инквизиторы и теологи предстали перед испанским императором Карлом и заявили ему следующее: церковь гибнет, значение ее падает. Один испанский архиепископ потребовал, чтобы император отрубил 6000 голов или сжег 6000 тел, чтобы искоренить в Нидерландах злую ересь. И куда бы ни приходил бедный Уллиншпигель во время своих странствий, везде, исполненный ужаса, он видел только головы, торчащие на шестах. Он видел, как девушек бросали в мешках в реку, мужчин, распятых на колесе, избивали железными палками, женщин бросали в ямы, засыпали их землею, и палачи плясали сверху на их телах. Болью и ужасом брел Уллиншпигель по этой несчастной земле. Он дошел уже до Герцогенбуша в Брабанте. Отцы города хотели его сделать местным шутом, но он отклонил эту честь. Странствующему богомольцу, сказал он, не подобает быть шутом оседлым. Он шутит только в корчмах и по дорогам. В это время сын императора Карла Филипп прибыл обозревать свое будущее наследие. Ему шел 29-й год. В его сероватых глазах затаилась гнетущая тоска, злобное лицемерие и жестокая непреклонность. Между турнирами, играми и празднествами он осматривал веселое герцогство Брабантское, богатое графство Фландерское и прочие свои владения. Повсюду он приносил присягу соблюдать права и вольности стран. Затем он отправился в Антверпен, где к его прибытию было сооружено 23 триумфальных арки. В тот же вечер маркграф Антверпенской, бургомистры, начальство и духовенство собрались на совещание, дабы выдумать такую игру, которая рассмешила бы короля Филиппа. «Слышали ли вы, — сказал маркграф, — о Пьеркине Якобсене, шуте города Герцогенбуша, который так прославился своими шутками?» «Да, — отвечали они, — пошлем за ним. Пусть покажет, что умеет». «Что ж, пошлем за ним, — решили все». Когда гонец Антверпенский прибыл в Герцогенбуш, ему сообщили, что шут Пьеркин лопнул со смеху, но что у них есть проезжий шут по имени Уллиншпигель. Его нашел гонец в одном трактире, где тот ел рагу из ракушек. Не слезая с коня, гонец спросил Уллиншпигеля, может ли он выдумать такой новый фокус, чтобы заставить смеяться короля Филиппа.
У меня их целые залежи под волосами, отвечал Уллиншпигель, и они поскакали. Уллиншпигель явился пред маркграфом, обоими бургомистрами и общинными старшинами. «Что ты собираешься делать?» – спросил маркграф. «Полететь вверх». «Как же ты это сделаешь?» «А знаете, что стоит меньше, чем лопнувший пузырь?» «Нет, не знаю», – сказал маркграф. «Разоблаченная тайна», – ответил Уллиншпигель. Праздничные герольды красовались на своих великолепных конях в красной бархатной упряжи и разъезжали по всем большим улицам, площадям и перекресткам города. Трубя в трубы и барабаня в литавры, они объявляли всем, что Уллиншпигель, шут из Дамме, будет на набережной летать по воздуху, и что при этом на помосте будет восседать король Филипп со своею высокородной, знатной и достославной свитой. Перед помостом был дом, построенный по итальянскому образцу. Вдоль крыши его тянулся желоб. На желоб выходило окошко из чердака. В день представления Уллиншпигель проехал на осле по городу. Скороход бежал рядом с ним. Уллиншпигель был в красном шелковом платье, данном ему городским управлением. Его головной убор составлял такой же красный колпак с двумя ослиными ушами, на кончиках которых болтались бубенчики. Уллиншпигель оставил на улице своего слугу и осла и влез на дождевой желоб. Здесь он загремел своими бубенчиками, широко расставил руки, как будто хотел полететь. Потом наклонился к королю Филиппу и сказал: «Я думал, что я единственный дурак в Антверпене, но вижу, что этот город кишит дураками. Если бы вы все сказали мне, что собираетесь лететь, я бы вам не поверил. А приходит дурак, объявляет, что полетит, и вы верите. Как я могу полететь, когда у меня нет крыльев?» Одни смеялись, другие бранились, но все говорили: как-никак, а дурак сказал правду. Но король Филипп был неподвижен, точно каменная статуя. Общинные власти говорили между собой: поистине не стоило устраивать праздник для такой кислой образины. И они уплатили Уллиншпигелю 3 флорина, с которыми он отправился в путь после тщетной попытки оставить у себя свое красное шелковое платье. Когда Уллиншпигель в своем красном шелковом костюме показался на дождевом желобе, он не видел Нелли, которая, смеясь, смотрела на него из толпы. Она жила в это время в Боргерхауте под Антверпеном и сказала себе: если какой-то шут собирается лететь пред королем Филиппом, то это может быть только Уллиншпигель. Задумчиво шел Уллиншпигель по дороге и не слышал поспешных шагов за собой, но вдруг почувствовал 2 руки, легшие на его глаза. Он узнал эти руки и спросил: «Это ты?» «Да», — отвечала она, — «бегу за тобой с тех пор, как ты вышел из города». «Где же Котлина?» «О, ты не знаешь, что ее пытали, как ведьму, и затем на 3 года изгнали из Даммы, что ей жгли ноги и паклю на голове. Я говорю это тебе, чтобы ты не испугался, когда увидишь ее. Она сошла с ума от боли. Я думаю, что когда жгли паклю на ее голове, ей и мозги сожгли». Удрученные мыслями о Котлине, они дошли до дома
и увидели ее на освещенной солнышком скамейке у стены. «Узнаешь ты меня?» – спросил Уллиншпигель. «Я сын Клааса и Соткин». Котлина подняла голову и узнала его. Показав на свою обожженную голову, она сказала: «Больно мне. Они забрали мой разум». И она забылась и застонала. И крестьяне, возвращавшиеся с полей, потому что вечерний колокол уже звал их домой, проходя мимо Котлины, говорили: «Вон дурочка», и крестились. А Неля и Уллиншпигель плакали. И Уллиншпигель должен был идти дальше в путь. Долог был путь Уллиншпигеля, и кровью начали сочиться его ноги. К счастью, в Майнцском епископстве он попал в повозку с богомольцами и в ней доехал до Рима. Прибыв в город и сойдя с повозки, он увидел на пороге корчмы прихорошенькую бабенку, которая на его взгляд ответила улыбкой. Обнадеженный этим приветом, он обратился к ней: «Хозяйка, не дашь ли приют богомольцу? Мы даем приют всем, кто платит». «100 дукатов в моем кошельке», — ответил Уллиншпигель, хотя у него был всего один. Хозяйка спросила Уллиншпигеля: «Красивый богомолец, скажи, зачем ты приехал в Рим?» «Поговорить с папой», — ответил Уллиншпигель. «О!» — воскликнула она, сложив руки. «Говорить с папой? Я здешняя и то не могла добиться этой милости. Я с ним буду говорить. 100 флоринов, если добьешься. Я уже выиграл». На другой день, несмотря на свою усталость, он все ходил по городу и узнал, что сегодня папа будет служить обедню в соборе святого Иоанна Латеранского. Отправившись туда, Уллиншпигель расположился как можно ближе к папе и на виду. Всякий раз, как папа воздымал святую чашу или святые дары, Уллиншпигель поворачивался к алтарю спиной. Рядом с папой стоял кардинал с смуглым, толстым и злым лицом и давал народу причастие. Он обратил внимание папы на поведение Уллиншпигеля, и после обедни были посланы взять его 4 отличных солдата, какими славится эта воинственная страна. «Какой ты веры?» – спросил его папа. «Ваше святейшество», – ответил Уллиншпигель, – «той самой веры, что и моя хозяйка». Привели хозяйку. «Какой ты веры?» – спросил ее папа. «Той самой, что и ваше святейшество», – ответила она. «Я тоже», – сказал Уллиншпигель. Тогда папа спросил его, почему же он отворачивается от святых даров. «Я считал, что недостоин смотреть на них. Ты богомолец? Я пришел из Фландрии вымолить отпущение моих грехов». Папа благословил его. Уллиншпигель удалился со своей хозяйкой, и она отсчитала ему 100 флоринов. С этим приятным грузом он покинул Рим, чтобы возвратиться на родину. Стоял ноябрь в Дамме, как и везде, но зимы не было, ни снега, ни дождя, ни мороза. Класс хмурился по этому случаю и не радовался ни синему небу, ни ласточкам
не собиравшимся улетать, ибо никому в Дамме не нужен был уголь. Печально и одиноко трудился Клаас в поле, ибо там не было работы на двоих. Сидя дома одна, Соткин плакала, и, чтобы еда не опротивила мужу, придумывала разные приправы к бобам, которые приходилось есть изо дня в день. Перед домом остановился всадник. Он был в черной одежде, очень исхудалый, а лицо его было печально. «Где твой отец?» – спросил всадник. «Если это моего отца зовут Клаасом, то он там сеет хлеб, там и найдешь его», – ответила Соткин. Всадник уехал, и Соткин печально пошла за хлебом, чтобы в шестой уж раз взять у булочника в долг. Вернувшись с пустыми руками, она была изумлена, увидев, что Клаас едет с поля с победоносным сияющим лицом на коне черного человека, а тот идет рядом и ведет коня под уздцы. Клаас гордо прижимал рукой к бедру кожаную, видимо, туго набитую сумку. Сойдя с коня, он обнял черного человека, похлопал его по плечу и, стряхнув сумку, воскликнул: «Да здравствует мой брат Иост, добрый отшельник! Сохрани его Господь в радости, в сытости, в веселье и здоровье! Иост благословенный, Иост щедрый, Иост сытно питающий!» И он положил сумку на стол. На это Соткин жалобно сказала: «Муж, у нас сегодня есть нечего. Булочник не дал в долг хлеба». «Хлеба!» – воскликнул Клаас, раскрывая сумку, из которой хлынуло на стол золото. «Хлеба? Вот тебе хлеб, вот масло, мясо, вот ветчина, мозговые кости, дрозды, каплуны, паштеты из цапли, лакомства, как у самых важных господ». «Слушай и радуйся», – продолжал Клаас. «Как мне сообщил этот почтенный посланец», – Клаас указал на черного всадника, «Иост выступил из Святой Римской Церкви и предался ереси». «Господи!» – воскликнул Соткин. «Не говори так громко, а то нас всех сожгут». «И так», – продолжал Клаас, «Иост поручил этому почтенному посланцу передать нам, что вступает в войско Фридриха Саксонского, набрав и вооружив для него 50 солдат. Так как он идет на войну, то ему не нужно много денег, которые в случае неудачи попадут только в руки какого-нибудь негодного ланскнехта. Поэтому он приказал: отвези брату моему Клаасу эти 700 червонцев вместе с моим благословением. Передай ему, пусть живет во благе и думает о спасении души». «Да», — сказал посланный Иоста, — «для этого настало время, ибо Господь будет судить каждого и воздаст ему по делам его». И он уехал. Вскоре распространилась по Дамме весть, что бедный Клаас, благодаря дару своего брата Иоста, сделался богатым Клаасом. А Оленшпигель в это время скитался по берегам Мааса. Вскоре Оленшпигель добрался до замка ландграфа Гессенского. На ступеньках подъезда два стрелка-офицера играли в кости. Один из них, рыжий великан, заметил Оленшпигеля, который почтительно остановился и смотрел на них. «Чего тебе, голодный святоша?» – сказал офицер. «А ведь и правда, – сказал Оленшпигель, – и голоден я, и богомольствую не по своей воле». «Откуда ты?» – спросил стрелок. «Из Фландрии». «Чего тебе надо?» «Я хочу представить его высочеству, господину ландграфу, картину моей работы». «Если ты живописец и из Фландрии, то войди, я отведу тебя к графу». Ландграф обозрел картину и, найдя ее прекрасной, произнес: «Ты будешь нашим живописцем». Подошло время ужина, который был роскошен, как торжественное пиршество. Оленшпигель и ландграф были оба красны, как раскаленные жаровни. Оленшпигель был весел, граф задумчив. «Послушай, художник, — вдруг сказал он,
Мне нужен мой портрет. Утешительно ведь для смертного государя оставить потомству воспоминания о своем образе. Ваше Высочество, ваша воля закон, но недостойному рабу вашему представляется, что вашей милости не так будет приятно быть представленным грядущим столетием в одиночестве. Вам следует красоваться на картине в сопровождении госпожи Ланграфини, вашей благородной супруги, с ее дамами и кавалерами, с военачальниками и храбрейшими офицерами. И среди всего этого блеска точно два солнца среди фонарей, ваша милость с супругой. Правильно, господин живописец, сказал Ланграф. А что будет стоить эта великая работа? 100 флоринов вперед или потом? Возьми вперед, ответил Ланграф. На другой день Уллиншпигель попросил графа представить ему всех тех, кто удостоится изображения на картине. Первым был герцог Люнебургский, командовавший графскими наемниками. Это был громадный мужчина, с трудом влачивший свое сытое брюхо. Приблизившись к Уллиншпигелю, он шепнул ему на ухо: «Если ты на своей картине не снимешь с меня половину жира, мои солдаты повесят тебя». И герцог вышел. Затем явилась высокая дама с горбом на спине. «Господин художник», — сказала она, — «если ты на картине не уберешь мне выпуклость со спины, то будешь четвертован как отравитель». И дама вышла. И так один за другим. Наконец Уллиншпигель остался вдвоем с Ланграфом. «Если ты себе на горе вздумаешь лукавить, — сказал Ланграф, — и нарисовать хоть черточку в чем-нибудь лице не так, как есть, я прикажу отрубить тебе голову, как цыпленку». «Плахо или колесо? Топор или, по меньшей мере, виселица?» — подумал Уллиншпигель. «Тогда лучше никого не рисовать. Ну, посмотрим». «Где зал, который я должен украсить всей этой живописью?» — спросил он Ланграфа. «Пойдем», — ответил тот. И он привел его в огромную комнату с необъятными голыми стенами. «Вот», — сказал он. «Было бы хорошо, — сказал Уллиншпигель, — чтоб все стены были завешены большими занавесами, дабы предохранить мою работу от мух и пыли». «Хорошо», — сказал граф. Занавеси были повешены. Уллиншпигель потребовал 3 помощников растирать краски, сказал он. В течение 30 дней Уллиншпигель и его помощники пировали. Сам ландграф заботился о том, чтобы им доставлялись лучшие яства и вина. Но на 31-й день он просунул нос в деревянную щелку. Уллиншпигель строго запретил кому бы то ни было входить в комнату. «Ну, Тиль, как картина?» «Еще далеко до конца». На 36-й день ландграф опять просунул нос в щелку. «Ну, Тиль, кончаем, господин ландграф». На 60-й день ландграф рассердился и влетел в зал с криком: «Покажешь ты мне, наконец, картину, нахал!» «Сейчас, сейчас, господин грозный государь! Благоволите только разрешить не поднимать завесу, пока не сойдутся все придворные дамы и кавалеры». «Хорошо». И по приказу государя все собрались в зале. Уллиншпигель стал перед опущенной завесой и сказал: «Каждый из вас легко узнает свое изображение. Вам хочется скорее взглянуть на себя, и это нетерпение вполне понятно. Но благоволите потерпеть еще немного и выслушать одно словечко или с полдюжины таковых. Прекрасные дамы, доблестные воители, вы все, у кого в жилах течет благороднейшая дворянская кровь, увидите мою картину. Но если бы кто-нибудь в вашей среде оказался низкого происхождения, он не увидел бы ничего, кроме белой стены. Благоволите раскрыть ваши благородные глаза». Уллиншпигель открыл завесу. Все смотрели в упор, все притворялись, что прекрасно видят, показывали друг другу на свои портреты, узнавали, обсуждали их.
На самом деле они видели только голые стены и были очень удручены этим. Вдруг шут, бывший при этом, подпрыгнул на 3 фута вверх, загремел бубенчиками и закричал: «Пусть я буду самой низкой, униженной мужичонка, но я буду в трубы трубить и барабаны бить, провозглашая одно: ничего здесь не вижу, кроме голых, белых, пустых, гладких стен. Да поможет мне Господь Бог и все святые!» «Там, где появляются дураки, умным людям надо уходить», сказал Улленшпигель. Он уже выходил из замка, когда его удержал сам ландграф. «Дурачок, дурачок», сказал он, «бродишь ты по свету, восхваляешь во всю глотку прекрасное, издеваешься над глупостью. Пред такими важными дамами и еще более знатными вельможами ты по народному обычаю решился посмеяться над дворянским чванством и высокомерием? Повесят тебя когда-нибудь за твой длинный язык». «И если веревка будет золотая, — ответил Улленшпигель, — то при одном моем взгляде она рассыплется в куски от страха». «Вот тебе первый ее кусок, — ответил ландграф, протягивая ему 15 флоринов. «Благодарю от души вашу милость, — сказал Улленшпигель, и, гордо заломив на бекрень шлепчонку с торчащим пером, он весело вскочил на своего осла и умчался». А вот и где моя свита, мои слуги, пажи, стражи, кони, герцогини? А вот и нет ни графини, нет ни коней, будто я святой Антоний во пустыне. А вот они, моя свита, мои слуги, хамы, хапуги, сито, решето. А вот они, мои кони, оба двое, берегут промеж собою кое-что. Ой! Ой, тили-тили-тиль, будем петь и веселиться. Ой, тили-тили-тиль, погон-то плачет, веселится. А где тот край, где бродяги, словно боги, знай, живут себе в чертоге на диване? Сидят и жрут, и подносят им католики вино, а пиво лютеране. А в том краю Мартин Лютер вместе с папой, где в ком ходит тихой сапой. Хочу и я, хочу и я попастись на той же травке вместе с Мартин Лютером и папой. Ой, ой, тили-тили-тиль, не успеешь помолиться. Ой, тили-тили-тиль, потом-то плачет, веселится. Ой, тили